Добрый день! Сегодня неожиданно написал песню и хотел бы поделиться ею с вами. Песня называется «Ветер Святого Духа». Прилетела ко мне неожиданно так с небес. Вот, свеженькая. Буквально полчаса назад закончил и написал на одном дыхании. Поэтому спешу поделиться, потому что Новый год и хотелось бы сделать какой-то подарок для вас. Тут на улице записываю, потом какие-то звуки, но надеюсь, это не омрачит нашего времени. Куда ты дуешь, дикий ветер? В какие дали ты летишь? Меня ты будешь на рассвете и новым днем мне говоришь. Откуда ты ко мне приходишь? Не знаю я, но смысл простой. Дыхание Святого Духа руководит твоей рукой. Возьми меня и унеси туда, где жизнь, любовь и свет. И в моем сердце ты живи, чтоб путь мой был тобой согрет. Открой мне истину от Бога и ничего не упускай, чтобы видна была дорога. Да я дорога прямо в рай. Путь откровения мне ясный, и раздувай во мне огнем образ Христа во мне прекрасный, чтобы сиял ночью и днем. Возьми меня и унеси туда, где жизнь, любовь и свет. И в моем сердце ты живи, чтоб каждый день мой был согрет. Возьми меня и унеси туда, где жизнь, любовь и свет. И в моем сердце ты живи всегда, чтоб путь мой был тобой согрет. Спасибо, надеюсь, вам понравилось. С Новым годом! Всех благ!